Okay, Dragon Rain, about your question about levels, only ability points for now. Okay, guys, sorry for the delay, and I make my turn and prepare for sign. Oh, finally! YouTube fix it! Nice! Nice, nice, nice. CH. Olympiad, huh? Olympiad. Hello Vagabond, hello guys, YouTube fix it, so it's fine. Let's check ranking. For now my place is number 9 and I still have 25 matches for today. Let's see my luck. Okay, it's healer. So damage dealer versus healer on this update with gear is very low chance for support. Hello guys, hello. Я же ничего не завязал, чувак. А, мне надо было еще это нажать. Окей. Next started. I didn't change it after exping. Some monsters. Let's finish him for one shot. Yep, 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 yep. Only 4 points.
But on these points, I mean, on my points, 1,300, it's not possible to have more from middle people. A dance with Marx? Ah, my weapon is a limited weapon iron rate 110 plus 12. I can't link it only without my beam attribute. Let's check. Thanks guys for subscription. I don't know who is surprised. Maybe Dair, maybe Evictus. He didn't use sales skills, so I don't know. Thanks, Lord Japan. And I am. First round so easy. Yeah. No chance, no chance. Volume a bit. Vagabond volume. My voice or volume music? Yes, I have die, it's dex and charisma. Gaterkus about present to my wife. No, it's not weapon, not jewels.
guys, I found my screenshot without attribute weapon. And we'll post on chat if someone interesting. Mm-hmm. About situation on X-Pin, hence I am still on far position for and really hard to get people who use always boost and X-Pin non-stop, because I can't do some time X-Pin, but I have another farm or actions. Hello, Malenza. And yes, guys, stream have delay, so it's possible for answer this sometime. Oh, again, man from Chronos. Main actions for today, it's all fights without any rules. And I can have top points on the stats. Malians. I don't know last formula for damage, but it's the same, I think. So if I have something first from this augments or damage, I save first without try to make another. I see it's fit. Three points. Okay. Наташ, там еще что-то помнишь, да? Под конец Олимпа вылазит куча чуваков, и ты можешь не успеть тут. Хотя ты вчера делал.
I am waiting my turn for no take. Also here opponent, here a candidate from our side. It's feed 4 points. Okay. Last time he did fight. Even if our side. Okay, anyway, thanks. It's time. So. Not good for stream, but it's good for make faster fights. Okay. Yes, Malinsa. You can. I show it in downside. Wait a bit. I will make more stats. I think it's around this. Hello, Andeo Departs. And it's stats without veneer. I have also veneer. 21. So with veneer. And also I still did not finish color bracelet because I don't have time from go Dino Iceland and waiting price lower. Hello, Blackie.
And again Chronos, but this guy have Destruction Talisman and not even enchanted any skill, so for sure it's a low BS. Maybe 2 points. 2. Or maximum 3. Oh, it's also coming. Beautiful. Skill enchant? My skill enchant for main skill. It's break, pinpoint and kill shot. Rest, skill critical rate, so focus, rest it's even not 20, but break and pinpoint break, for maximum damage with bomb. Вижу, я получается попадать. Или так себе. Угу. Ага. Понятно. Ты законтролил. Yeah. On my ranking stats, it's already 2 or 3 points. And if I lose, it will be around 20. Константину. Hello, Кратера. So, step by step. I have still 20 fights. It can be 40 or maybe 5, no, 50 maybe points, if without tools. Привет. And maybe possible to have 2-3 ranking, if without tools. Да, Magic Olympian, типа тихого. Салют поинты, но не будет много. Немножко, да.
Здорово, здорово, Неджик. Жестко. Не, на 100 поинтов это очень много. Да. Может запустить ТС в общий чатик стрима? Включу. Угу. Будем это. А то тут сам с собой общаюсь. Будем из Федора звездную тимспика делать. Да. Не-не-не-не. О, какой-то Нагнар X. Это у нас кто? По-моему, тир жесткий какой-то. Смотрим. Да, какой-то жесткий тир же у меня тут. 20 скиллы, надеюсь, не опозорюсь. Я так себе скилл, ну да чё так вылезти. Подожди. О, дожди. Один, один, тут бы не всраться против чего какого-то рандомного. Да какой-то крафтер. А, так у него этот. Берс. И я его убивала. Да берс у него, это что-то вообще туплю. Я его точно убивала. Да не, походу слабенький, да. Это. Помнишь, я говорила, типа, с брошками, с этим супер-бижей, а ты говорил, что это просто одетый тюнг? Ну... Вот это он. Не-не, я вижу слабенький. То есть, номик так. Не-не-не, это и очень слабенький. Я уж успел это пересрать, а тут все плохо. Именно по скиллу, по тому, как играют сильнее Сакитоса, никакого тира не видела. Ну, именно крафтера. Ну, крафтера, Сакитос даже в своем говношмоте остается топчиком. Срывок, I did enchant only 14 Freya staff for make my belt enchanted. Всего-то. 5 месяцев Олимпа, и у тебя книжка на задачу. I really don't try and don't like risk. I prefer buy items maybe with a bit overpriced, but it's stable actions for stable Adena. Мне показалось, или у него свист сет не светился? Или мне показалось? Светился, высветился. Да, тут... Да, уверен, дохима дэмэдж получал. Так что... А дэмэдж сам не давал. То есть тот тир, который мне убил там неделю... В прошлом месяце убил. Там такие дэмэдж... Тычки были, ну как раз это, что ты с ним воевала вчера. Да, чувак, который в два удара танзанит, значит. Угу, уничтожает вообще. Причем плевалкой, самым слабым чуть-чуть. Надо пожаловаться на него. Что жаловаться? Шмелю разве что шмель никчемный. Наконец-то появился глад, который сильный. А, ну да, это. Глады говно, глады говно. Не, на Корее очень часто можно увидеть гладов, они прям это. Что-то делают даже. Ну, тоже с драгон кухами. Не, ну, не без этого. Не, ну за том, что этим классом все равно играют. Да, в массовом не знаю, но такие типа небольшие замесы, да, я думаю, прикольно даже. Не, но все равно интересно было бы дагером понагибать.
Ну вот тот чувак, который стрелит, он пару месяцев бегал на глаза. Потом только сменился. Так всякие зиновые есть пацаны. Я вчера просто Толя мне говорил, типа фонтан был типа в обратную сторону от фонтана, беги или разворачивайся полностью, беги. Я только так смогла дискаузы это выбить. А так как воевать с цехой, понять не. Да тоже должна быть удача какая-то. Либо, знаешь, бегать хаотично так, чтобы вот не типичный бой. Чтобы он не думал, типа, халява, пойди сюда, пойди сюда. Какой-то неожиданный момент, маневр и выбивать. Не, ну 2 минуты это очень мало времени для того, чтобы выбить хиллером, так что. Не, я выбивала часто. Я во-первых, вот эта вот штука выбивает. Выбивает и диск. Да, и ну просто уешки не было. Я первый бой пыталась спамить таргет, а потом 2 боя просто забросила спам таргета. Ну таргет и... зачем? У меня многостарит там начище все. Делаю просто уешки и все. Да, да, да. Ну и очень помогает. Все вот эти вот фикс демедж резист, сфериусы вылетают. Я давала с рубашки там 50%. И она мне давала топазы, но по одному топазу за бой. И не смогла передамажить. Потому что очень много фиксированных людей с премиумом вот с этим. Ну, в том-то и дело, да, и это ни хрена не лимит. То есть можно потом больше и больше. Hello, Vivi. What? Перевох, guys, not help make points logout. No, logout is bad action, guys. If lose, it's, for example, 3 points for me, but he lose around 15 maybe. Вайлу надо убивать? Кого-кого? Вайлу. Ну, иногда. Ну, рестарт делай, рестарт всегда помогает. И у тебя поинтов нормально выйдет. И Вайлу проиграет сразу. Дима уже проверил, как рестарт помогает.
да, ресерт очень помогает. Блин, ну сейчас вообще по 2, по 3 поинта получаю. Иногда 4, это просто жесть какая-то. Я к тому, что добираться до топа. Один слив и все, это сразу. Такой минус. Я вчера получила 15 зипавы, там все просто плакала от счастья. Сразу минус 15 у твоего оппонента. У него был разрыв больше 100 поинтов, и внезапно... А, нет. Разрыв был типа меньше 100 поинтов, и внезапно больше сотни. Все. Ну, Наташ, как только... И она теперь эти 15 будет набивать очень долго. Да, да, да. Потому что по 3-4. Ну, нет, у нее еще побольше. Это 3-4-2 то у меня. Hey, wake up! Но у нее там не сильно меньше поинтов. User joined your channel. 1300. По 4, по 5. User left your channel. Там потом будут вообще по двоечке. Мы же многие пропускали вообще бои первую неделю. Это первый месяц. И не особо осознавали, как вообще система происходит. А потом будет реально по 2, по 3, и чуть ли я уверен, что если было бы какая-то 5-6 неделя, было бы вообще по 1 поинт. Hello, Maru. О, Зина и... Захава, Зихава это, 33-й. Кстати, может быть, не... Блин, ну сейчас быстрые бои идут, поэтому лениво свечиться, смотреть постоянно, показывать бои. Да, я тоже показывать не хочу, обе хэйте. Да, я к тому, что раньше пока мисс там тупка, пока это, сейчас вроде поактивнее Олимп идет запись. Зенилька выдрала первая. Ну, кстати, они особо так и качаются на своих классах, там, в районе 107-го, там уровня, в общем, чуваки бегают. Не заморачиваются. Это он видел по 3-ка вроде как качается. Если не показалось, мне само не нравится своего хотя бы. И вот как им играть, если они обе постоянно в файде? Как, типа, поймать другого? Ну, если увидеть... Ну, как поймать? Просто, да, просто попытаться понять, куда она отпрыгнула назад. В какую сторону. Танчик. А, ну еще тебя уешь, когда старше? Два удара. Да. Убить любой цены? Ну давай, поковыряемся. На тебе, на тебе. Сейчас увидим с этим. Because Patriot no pain, he's almost free hero. Only friendly left, but first week he didn't play, so almost free. Второй? Третий. А, все-таки Зина проиграла? Зина первый выиграл, я не видела. Зихава второй и третий.
Интересно. Ну, еще не проиграла, но ее уже поймали с несли там. Первый момент, интересно, да. Винтера тоже валит. Поинты есть. Хоть какие-то. Овер, как тебе с каунтом? Ты еще не поставил? Значит, хуёво. Прям, короче, хилерская. Какой-то хилерский, не знаю, рефлекс. Убегать от даггера. Убежать любой ценой? А убежать и отхилиться в сторонке любой ценой. Файл тоже сейчас пол арены прибежала, чтобы похилиться, а он не догнал. Ну блин, 2 минуты это реально очень мало. Чтобы и надамажить, и чтобы отхилиться, потому что нормально в ДД как раз и юзы могут быть по 2 минуты. То есть надо 2 минуты пропотеть, чтобы потом еще что-то сделать. Если раньше тебе можно было на рефлекте затащить, то есть тебе хотя бы 2 минуты ты пассивно хоть дамажишь, то сейчас и рефлект этого камнет с этими новыми айтемами, где эти все дэмэджи убираются в ноль. Я же, в общем, тоже думал по поводу этого Кэтая, который обычный, типа рефлект. Ну и там со временем сделать второе кольцо, и там чисто на Олимп или еще куда-то. Оно 33% рефлекта убивает. То есть, по сути, с новыми айтемами, которого тоже и Апик Талисман, и Кукбельт. Да хренич получается. То есть уже люди, как не знаю, я год-два рефлектом особо не парюсь. Ну, только, конечно, танки эти маги. Некоторые там пытаются еще заморачиваться, еще что-то ищут, да ну. Фигня так все. Sometime. А вы знали, что можно проверять у таргета поинты? Через листать не ровно? Как? Ну, жмешь на него и открываешь олимп иконку. Да, жнёр, и Олимп вот это вот, ну вот там, где просмотр. Ну так это же самый Олимпиад сайт, нет? А я не знаю, работает Олимпиад сайт. Ну так как раз та менюшка открывается, нет? Я не знала, как она работает. Пойду, улыбаю и скажу. Так зачем искать, если то же самое? А, ты про факты хочешь прям посмотреть? Посмотреть, сколько боёв она отыграла, я не помню, сколько там было. Не, я что-то выделяю, не понимаю. Сейчас овера выделяю, жму Олимпиаду, и показано мои поинты. Нет, мне показано Вайлы, вот.
Странно. 149 и 12 боев пошло. Ну, я только что себя выделял, канцелировки, думаю, это законцелю. Ну ладно. Сейчас еще тест будет. Блин, так хорошо, и шо какие-то пацанчики были с Хроносом, может с каким-то поинтом и сейчас не попадает. Что? Three points. It's not two. Guys, today I'm lazy for logging second window for check matches and show it. But okay, no, maybe next stream lazy. If you have some questions, you can do it, so I can. I can between matches do answers. Yep, not too. Hello, Tiago Gustavo. What are you doing? Olympiad for now. Or about your questions. At the same time, yes, it's time maybe for sending, because later maybe more events for enchants, scrolls or something, but anyway, without transfers,
for Naia people it's not big reason. And NCWest, how many? 2 years already without transfer. But Juju said maybe with update, these options will be on. But yes, 25 chance, or what? It's still nice. Захава Вайла. Вайле не везет? Да посмотрим, может это. Ну если там компетишн, то я думаю, Захава нормально это играет, если даже Зина натянула. Ну там опять же 2 раунда. То есть если где-то ошибется, все равно у нее есть 3-й раунд. Ну, если котик говорит, что Тихава неплохо против хиллеров играет, так что это Зини либо боится хиллеров. Ну, а сейчас вообще не увидишь. Пусть бегает. Опять на Гнар Икс попался. Это 4 поинта, надеюсь. Вайл обрывается. Даже КП сдал. Ничего себе. Попасть в кольцо. Люми не прошло. Ну там лучше 2 кольца иметь, когда хиллером играть. Чтобы 2 паралича и надежда на это. Yes, 4 points. Full of hate. What is green talisman? Green talisman is epic talisman. For make this talisman you need to have 2 7 sign and 4% chance for compound. But you also need to understand. With event, it's more chance and possible to have compound these actions. And yes, 4% it's really so well. And stats amazing. Main it's physical skill critical damage and magical defense and skill critical rate. For Olympiad it's important. Nika, where is my dragon weapon? I did trade, so I don't have it anymore.
Так, ну ты еще, допустим, я хочу просто стрелок делать, вот выделил овера, жму Олимпиаду и показывает мои поинты по ходу, все, да. Блин. Ну уж после стрелога там работает. Либо может работает, если ты... Как ты Олимпиаду жмешь? А что нажать-то? Ранкинг? А окошко Олимпиады? Нет, менюшка про межнемого Олимпиады. Или за что-то? Да. Она должна быть типа закрыта. Ты ее типа нажимаешь типа открыть, вот я ну. Вторую другую. Ну. Ну. В чате пишет мне это самое, не открывает мое. В чате смотри. Да, блядь, то же самое. Я по Адену бегаю и прям вот в каждую. Наташ, может ты не Ноблис, может ты каким-то твинком бегаешь, так оно работает. Пушкой. Это тоже делает. У Гианина сейчас 1064 и 20 боёк может сыграть. Наташа, я понимаю. Ты в окне смотришь или в чатике? И там, и там. Может, рывок помогает? Просто не хочу рывок делать. Ладно, потом затащу. А, Marv, about 7 enchant run shirt. Yes, it's also good profit, but two enchant by 10% success, it's not for me. And if I fail my plus 5 run shirt, it's not easy to get same enchant back. So I prefer stay with this enchant without trying. Ну, Вер, ты опять не поставил или что там у тебя? Блин, забыл снова. Просто две минуты, ты хранишь. Да. А, пил-пил. А, по поводу, что советовать, я не знаю твою ситуацию на самом деле. Вот артефакты очень на самом деле помогают, это тупо база. Просто надо книжку сделать, чтобы книжка работала. Забиваешь талики хотя бы нулевые уровни, и вот 5% атаки, защиты. Ну и самое важное, это также защита, это тупо пояс. Ну, если есть возможность, там какой-то пояс обезьяны, если у вас дешевые. Ну, либо хотя бы какой-то минимум ПВЕшный, ПВПшный, то есть, ну. Самый обычный с Олимпиады. Ну, а по поводу, опять же, я не знаю, кто ты, что ты, какой класс и кем бегаешь, поэтому... User joined your channel. Дим, привет, там пишешься? Да. Слушай, а у тебя много поинтов вообще? Ну, вообще, да. Ну, я... Короче, сейчас с тобой просто зарегусь, надеюсь, я не попадусь, а то у меня, ну, времени мало. Ну, если попадусь, тогда убиваешь, ничего тогда. Я аккаунт получил уже. А, все, спасибо, Кэнси. Не, ну так ты можешь достать либо не писаться, в общем-то, если все равно это. А, ты просто меньше по меньше я понял, заберу у тебя, если так, я понял. Да. Ну, у меня прошлой неделе был топ-1 вообще, а сейчас я еще не проиграл, но 1376. Так точно, кажется, пишись с любым топчиком вместе. Ты же видишь, что там. Ну да, ты... Точно так же, если что, с твоей розеткой. Ранкинг открываем, смотрим у кого. Не, ну просто да нет, ты спикинг, ты видишь, что пишется, я не знаю, ВВ. И пишется вместе. Так, ВВ сейчас не играет. Наташа, там тут тоже, да, никого не понятно. То есть летает из... А раундмин, но непонятно, на ком он летает. Он, знаешь, может на каком-то щелевом летать и все. Да, тут не... Я поняла, я просто не хочу рандомом, ну, типа, если я попаду на рандом, не хочу им отдавать. Тебе как бы не жалко. Ну да, да, видишь, фистинг тайм уже ты воевал, на ком он непонятно. Ну, я понял, спасибо. Да, я к тому, что если что, я тогда с тобой по, ну, порегаюсь тоже. Да, давай. Слушай, у вас тут этот секретов нет, я посижу на вашем канале, а то ось там... Да, мы стримили, если что. Секретов нет, но да, все записывайте. Окей. Хиллер. Like before, healer it's still easy points. Сразу на дэмэдж пойду.
same moment you have effect Celestial and effect damage, so it's lose. Again. Так. Пиу-пиу. Лук 12-й, остальное квестовое. Что дальше? Камни-арты. Но опять же, возвращаясь к базе. Артефакты тебе не именно нужны. Так аккуратно, там танки слеп играет. Не, ну не то чтобы, но... Но-но. Ну, блин, получится минус 20 потом. Не, я понял, не, нет. Я думаю, не будет так смешно потом. Да, в принципе. Зато поинты даст. Не, ну я нормально неджиком его ушатал. Так что, надеюсь, с собой тоже ушатаем. Опять же, база. База это... Артефакт книжка. Именно книжка, не все эти, а книжка. Конечно, если у тебя будет скилл пауэр, где он тут у меня скилл пауэр, это будет, конечно, тоже топчик для дэмэджа. Потом идет пояс. Можно, конечно, обезьяну, как я говорил, там не знаю, как это сейчас Лидия. После ол-раунда. Потом идет что? Камушка. Будет моя очередь. Если хотя хочешь, бы... давай со мной вместе зарядимся. Да, давай. Не, блин, ну опять же, если тебе надо, почему мне это вырываться? Зови. Я свои бои сделаю. Ты тяжело возьмешь на себя. Да не, не, нет такого. Так, Лен, уже не работает. Не работает, забей, не будет тяжело. Ну не знаю, что-то как-то мне попадаются одни стрёмные, блин, скиллы. Да, тут ты делаешь, что если ты по твоей тактике, значит я на тебя тоже попаду. Забей, не надо. Возвращаясь, Петю, к тебе дальше. Кольца, не знаю, если есть сейчас новое кольцо Паулины, оно дэмэдж дает. Ну, думаю, ты в курсе, у вас там копеечная, если ты на рофе. 15% скилл КД, ну и Таути, или бас Олимпиады. Ну, это минимум база, вот эти кольца, это уже топчик будет. Ну, а камни, да, конечно, я рубинчик хотя бы 4-й, не знаю, катай какой-то 3-4-й. Я по ценам не разбираюсь у вас, но, по-моему, это все очень дешево. Да, не хватает хилеру... Не нужно гнаться за топовым процентом или топовым байтом, надо делать минимум базу, а потом уже потихонечку поднимать все остальное. Просто некр отвампирился от своего пэта и все. Тяга Густава, about difference between Dragapan and Krishna. If you have almost rest items top and Krishna, like me, you still can have good damage and can play versus same people with drawn weapon and it's fine. Of course, it's if guy with third level drawn bow, for example, versus me, it's a big different. Or two? А у вас этот опасный никого нету? Нет, да. Нет у нас такого. Кельвин такой? Of course, second level bow will have so much attribute damage different, but it's still chance normal for fight. Да блин, многие просто люди заморачиваются, они какую-то одну шмотку возьмут, она будет там супер дорогая, они будут на нее молиться, но при этом будет не хватать остальных просто, блин, элементарных. И они будут проседать по дэмэджу, это просто печально. Я столько людей встречал, которые, блин, взяли одну цацку, там на нее молятся, там, ой, какая, блин, не знаю, как Фродо со своим кольцом там бегал. В общем, жесть. 15. Блин, ну фистинг тайм до хрена поинтов срубил. Мне не попадаются такие топчики.
Так, под квесту дают 3 камня и рубашку. Ну блин, камни 3, это конечно хорошо, или третий там, неважно. Но четвертый, все-таки там большая разница. В плане, у вас камни дешевле намного. То есть у нас, допустим, третий камень или четвертый стоит там, допустим, 10 био. 10 био это 50 баксов, ну это минимум так. У вас это намного дешевле, поэтому тут уже вопрос цены и качества. Я знаю, что на Кора и там на Рофе у вас тупо у Мамона можно покупать, менять. А у нас только Эвент. И это магазин под вас тоже. Батурор, визор. Ментал шилд. Да, вот что. Там убивать будут. Хеллоу, Боборг. Miss you. Ой, я понял тут. Да, рестор успел дать, а вот ману включить забыл. Такие дела. Ну. Спокойной ночи нам. Спокойной. User disconnected from your channel. Там то, что Time to Sleep летает на Олимпиаде, да. Это мы могу всрать. Ну, геройство я уже не проиграю. Только если только шанс на легенду. Но если проиграю шанс на легенду, то могу сразу с Наташей писаться и не париться больше. А разве не Хронос легенду берет в этом месяце? Фанни. Ну, вы не договаривались? Нету никакого договора. Вообще нет. Как бы не, если не попросят там как-то, я не против, как бы у них шансы намного и так больше. У них и людей, типа эвики эти неплохие. Я проиграть могу с большим шансом. Ну а так договора никого не было.
посмотри, что может, ну подосрать может, конечно. Попасть. Ну ничего страшного. Тут-тут-тут-тут-тут. Ну, по поинтам вообще реально плохо иду. То есть я обгонял Фейлинти, а сейчас я сделал те же самые бои, и мне хуже. Посмотрим дальше. Оля, тут? Я с тобой зарегусь, и я так понимаю, должок тебе верну, короче, если что, умрёшь. Он тут? Там еще Константин, я не знаю, как это там. Он Константин. Да, тут еще Константин это. А нет, он Константин еще внутри. А ты сейчас попадешь, чтобы не было ни газа. Шансы повышены. Просто сейчас. Большинство, кого я вводи, они внутри. И мне бы сейчас вот как раз очень хорошо было бы сейчас улететь. Надеюсь, я не на овера. Я сейчас пиши, значит, не важно, что там на овер. Я с ним, я с овером сейчас. Просто он мне как-то рестартился, ему очень было невыгодно. Ну, тогда... Ну, не рестартился, дал себя убить. Я не помню, рестартился. Надеюсь, что не попадусь. А на ком летает? На овере? На двух. Два человека летает. А. Ну у тебя, да, какой-то ранита. Ага. Эрик. 16. Неплохо так точёный. Есть такое ощущение, что все, у кого 16 в конце, не так уж и опасно. Это 15-й. А, ты сказал 16. Я говорю, на плюс 16 точёные, я в смысле. Вот критикал, джан. У меня просто прям вот булки расслабляются, как только на 16-го попадает. Ну ты хотя бы просто соседних не знаешь. Ну там ты стык на Зихаву попал. Блин, ну вот уже тупка идет с каунтом. Там бывают перерывами. Вчера тоже где-то час была тупка, а потом очередь. Прям. Не, я тебе говорю, что уже очередь. Приходится долго ждать. А сколько еще осталось? Час? Нет, еще или час. Два? Час 38. Ага. Ну а с боями у меня еще 13. Ну блин, ты должен успеть. В теории. Ну плохо, плохо идет. Под конец только буду завершать. Я еще хотел полетать на Эджиком, там не знаю еще. Ну тоже вот чувак там. У меня вот. Я. А, Лина законцелила или кто там, и 20 секунд я прошло, и не сейчас, а раньше. И мне Хантер пишет, типа, 20 секунд прошу, типа, твоя очередь. Ну окей, записался. А он только что минуту ждал. То есть, блин, овер там пару раз зачехлил, там тоже на пару минут. Это, и вот каждый так чехлит, и просто полчаса, не знаю, за 2 часа точно вот в никуда уходит. Люди просто ошибаются, и такие задержки.
Хотя я вроде как не поздно начал. То есть, да, я там минут 25 разбирался с ОБСом, со стримом. Но... Не, летают наши и крокеты всякие, и винтер летают. То есть щечки с поинтами есть. Может, там маска плохо договорился? Нет, вот маска... так рандом магла этот перегнал. Ну, договорился, а... На топ-2 не затащил. Ну как, 38 побед, 32 2 поражения. Стандартная статистика. Ну да, стандартная статистика стандартного чувака. Ну тут уже договор не договор, надо тогда со всем сервером договориться. И с одним, и со вторым. Так что наверняка. Сколько ваков будет получать? Блин, походу надо будет использовать тактику записи, блин. Хотя там экономия небольшая, но какая-то минутка может. В очередь лезть раньше. Тяжело идет. Если видеть какого-то рандома, сразу писаться. Лена тебе предлагал писаться вместе? Не, ну... Не, Лена предлагала, потому что предполагала, что я буду забирать сильнее противника. Это не так. Она что, поинты... Ну, какая разница? Ты на меня попала, я бы через старт. Да тебе это поинты надо делать, надо. Чё ты? Ну, ты же не... чё-то, мне кажется, я в этом месте сольюсь. Так в том-то и дело, а ты для начала твои, потом уже думай. Времени все равно, он очень сильно прям напирает. Чё за чувак-то? Сейчас посмотрим. Карабулан, это с Хроноса. Но у него вообще там шестые камни. Ну, они ж не всегда тоже не где-то будут шариться дальше. Слушай, он крокет выиграл, о чем речь? Ну, правда, этот говорит, что типа какой-то баг юзает, типа, с хайдом. А Каразбулант это или что-то? Это да, СВС, который меня нагнул. А, я помню, первый раз, который тебя убил. А, да, второй раз я уже нагнул. Ну, Ле, ну ты тебе остаток, да, забей, там нормально все. Ну, так, по ощущениям, это не уровень холифейма, поэтому мне кажется, что шансы есть обыграть его. Не, да же, да. И разница такая, там 100 поинтов туда-сюда, да? Ну, фигня вообще полная. Какая 100 поинтов? Ты чё? У нас с ним поинтов, 10 поинтов только разница. 2-4 разница я вижу сейчас, и это не та разница, за которую надо забивать. Там ну вообще... да, Лен, он сейчас загонит, я уважаю против многих, он так... бит. 19-10, у него стата, блядь, как и у тебя. В чем не так? Лен, он лажает точно так же сейчас. Не, он не лажает, он выигрывает. Кто раньше воевал с Кельдемом,
Ты не понимаешь, я выигрывала только когда на мне топаз был лоловский. Сейчас топаза нету, я просто вот как будто голая бегаю. Просто мне этого не хватает, жесть как. Никому не хватает. Всех, мне нет раньше ни топаз, Занита 5-6, который у него есть. Я вообще, ну, вообще ни о чем. То есть меня, даже если я юзаю свой 4-й, меня с 2 хитов его снимают, и все, я беззащитна. В общем, тут смысл такой, что... Да, просто вы и все. Это при том, что маг воюет через эту самую, через песню. То есть он делает подкат, его типа выбивает себе БР и пытается что-то надамажить. Он не через камень воюет. Да, у него там... Вон, все, зовите, короче. Никто тебе не просит один на один с ним воевать. Его набивайся потихонечку, набивай. Я вчера скрыла за... Я еще раз говорю, он не обоит никого, я обожаю, у меня меньше. Да как раз он и проиграет, значит, что ты переживаешь? Значит, да, он упал. Да, сейчас на тайм-тул-клик упадет пару раз. Забей, фигня там все полная. Нормально воюю и все, что. Просто ты заранее, ладно бы, если ты отыгрывала. Оверсайн, оверсайн. Не настолько драматичная разница. Да, да. И я считаю, не стоит ни с кем писаться, писать. Пиши сама, не парься. Вайла писалась сегодня, у нее было 134, она слилась до 100 и опять набила 140, то есть... Ну, я в прошлый файт, на прошлом, не прошлом, прошлый Олимп, было у меня больше, чем я пошла потом сделала. Я в итоге слила в минус 6 поинтов. И то, что я вот фармила, как бы, ну, в течение там, конечно, не подряд, но часть времени, оно у меня ушло в минус. Тут как бы... На кого попадешься, так тебе и надо. Ну, вот мы тебе об этом и говорим, непонятно. Во времени у него такие же шансы. Час 30. Да, забей, воюй и все, что ты переживаешь, ты реально сама себя нанятаешь ситуацию. Нет, так бы я сейчас регалась бы и с вами с кем-нибудь, да, летала. Да не надо, никому это не нужно. Ну, как бы и быстрее бы время проходило бы просто, я быстрее бы отвоевала все это. Да тебе не нужно, как ты сама заметила, быстрее все отвоевать. Ты можешь так как и выиграть, так и проиграть, поэтому просто качественно твое и все. Ты же на Олимп хочешь, потому что тебе нравится играть на Олимпе, а не потому да, уже не знаю, нравится ли мне играем. Получать вот реально пиздюлюкс на этом Олимпе. Не знаю, уже что-то как-то разонравилось, блин, с этими мутантами с Кроносом. Сегодня так, а завтра будет по-другому. Ага. Посмотрим. Ну, что-то вот прям интуиция подсказывает, что не повезет мне в этом месяце. Вот сейчас бы хорошо записаться. Там Крокет Дохан внутри, Смайл внутри, Сюрприз внутри. Сейчас прям вообще самое идеальное было, блин, писаться. Напишись, кто там. Не знаю. Ну какая разница, на кого попадешься? Посмотри, чья там стоит точка и... А, вот, Дим, а я после тебя как раз. Ну вот, близко, значит. Сейчас они все повылетают и перед детьми. Да, блин. Понимаешь, если раньше тоже были бои какие-то быстрые или наоборот долгие. Я вижу, уже начали вылетать. Не нагнетай, нормально. Просто воюй. А то ты еще не отыграла, а уже как бы чувствуешь себя проигравшей. Нормально. Нету еще, да? Нет еще кого-то. Блин, ну давай с тобой сюда. Зря, зря, не стоит. Да попробуйте, попадете, не тестили же даже, хотя бы потестите. Попадете, попадете. Сейчас уже вылетело. Каунт. Да, давай-то. Да уж, так бы и мы волну бы быстрее бы сделали, если вдвоем. И у меня сейчас все они повылетали, мутанты. Все. Просто все плюс один остался. Нормально все. Не надо. Негатива. Все будет в окей. Да. Тут ты сама, опять же, заметь, что
Нету такого, что один топчик попадается. У меня один топчик. Да в том-то и дело, у меня, не знаю, как назло, прям какие-то постоянно попадаю на каких-то топов. Прям как будто специально наклеено, прям лететь на этого чара. Бирка прям. Вот и на первой неделе так было. Уху! Этот самый Ишуми, или как ее там. Это Дамагус. А потом нормально пошел. Самое главное, что ты этим топчиком не сливаешь по 10 поинтов. Если бы ты сливал по 10-15, тогда да. Ты сливаешь. Да в том-то обидно, что ты получаешь по 5, по 6, а сливаешь ты по 10, по 12. Я вчера сыграла 4 боя, 3 раза проиграла, 1 раз выиграла, осталась при своих поинтах. Просто 3 топчика, отдала им по 3 поинта и все. Потом десятку получила. Опять зихал там хип. Блин, а мне вот какого-то бы типа тоже зихал. Потому что это изи поинты. Но мне драгуна. Да, у него максимум 3 поинта даст. Ну то дело, даже если попаду на тебя, ты мне максимум тоже 3 поинта дашь. Да, как эти максимум 3 поинта, если у меня 1100? Я бы тебе дала явно больше, чем 3 поинта. Ну 5. Нет, ну дала бы 5. Нет, думаю, 5-6. Нет, максимум 4. 3-4 это вот предел. А если я проиграл бы, там было бы минус, допустим, где-то 15. Это инфасот. Кстати, регалась, и сейчас у меня была на Олимпе союзная рубашка. Она как 25 минут. Ну, скилл. Сейчас я клику, сколько осталось, 4 минуты. Прикиньте, сколько времени мы тратим. Да. Это да. Еще считается нормально. Не тело. Не посмотрите, кто свободен никого? Сейчас скажу. А все, нашла уже, на 15 берется. Какой-то, ну, короче, с боссовской кольцом, инсанити. А, блядь, еще и крафтер. Ну, вообще зашибись. А, так это на крафтер, про которого мы говорили. Да, на Гуна или какого-то? На Гарикс, да. Ну, зашибись, по-моему. Не-не-не, это твинк вообще без рук. Это самый легкий крафтер, которого можно встретить. А, не знаю, мне что-то сык. Да, шмоты не есть, а играть плохо. Вы с Тайсом билась, вы с Тайсом сложнее. У этого тактика просто бить. Ничего не делать, только бить. Ладно. Топазы есть? Я просто чистый топазник. Ну, я думаю, если ты будешь играть через камень, он вообще не поймет, как это делается. Что происходит. Он слабенький. Он хорошо одет, но он не умеет играть. А, ну если он сразу целестил, заюзал, то ладно. Там брошка, аккуратно. А, да я вижу, тут все. Я думаю, что если ты по фонтану хорошо умеешь бегать, он тебя не догонит. Because our fights so long, now I will check sometime some fights also. Так, у нас получается Шамиль 58. Will check our SR. I don't like this Anakin appear. О. У меня цепочки ты снес каким-то образом. Я ему сейчас просу по дамагу. Что мне в еб... Охереть, он прямо сухами вносит. Так, ну он займет, я ж сказал. Бегай внутри. Внутри фонтана надо бегать, там не будет такие уешки. Все страшно, у нас это чего не будет завидно. Вот, у Киров всегда проблема в фонтане. Повезло. Ну вот неплохо, это при том, что у него уже... На, подожди, еще одна победа. Без
него уже заюза нет. Да, заюза нет. Брошки абуданса не будет. У Берса, скорее всего, тоже не будет. Не будет только. Побежу. Да, да, не за. Точно. А! Самой-то пиздец неудобно с фонтаном бегать. На камеру делаешь полностью вверх, ну типа. Пол, четко в пол смотреть, тогда можно бегать нормально. Ты я делаю камеру вверх, мне все равно неудобно. Тренируйся с более слабыми, просто можешь. Летать все. Слесил. 7 секунд еще. Пропал. А ты переживала? Видишь, не все, у кого есть брошки. Он так, он и хера оказывается. Ух ты. Да там-то и дело, там такая начинка конкуренция. У нас все, конечно, больновато, у нас все. Мне жутко неудобно, надо клавиатуру, ну не клавиатуру, а раскладку, конечно, поменять, так чтобы двигать ее было удобно. Фух. А какой класс драконы? Принц. Кардинал, то есть. Да, кардинал. Так, ну вот у дракона 1050, и он дал то ли 3 поинта, то ли 4, я уже не помню. Наверное, 3, помню. Вот, Лен, сколько тебе этот чувак дал? Ну, так, чисто для сравнения. Я даже не посмотрел сразу. А ты посмотри, в ранкинге сейчас открой ранг, и у тебя напишет последний бой, сколько тебе дали, по-моему. Да нет, просто пишет, с кем ты воевал, а поэтому не пишет. У тебя, короче, будет в таблице. Сейчас было 24, получается, что там, 6, 9, 9. Ну вот, а мне он дает 4. То есть, чем больше разница, тем одной стороне хуже, второй лучше. Сейчас посмотрим, сколько опять он даст. Уже третий раз не попадается. Да-то ему не везет. Да-то я согласен. Пацанчик нахер идет, называется. Дать весь этот шмот, я думаю, что с Сакитос нагибал бы очень много народу. Ну, получше, да. Вот, ну, ничего не меняется, он второй раз то же самое делает.
Он просто бьет. У него тактика просто бей. Типа, у тебя много шмота на домах, и ты должен бить. Даже ауру не включает, которая по одному, но хотя бы чуть-чуть дамажит. Ну, троечку мне дал. Я об этом. Это мало. А смотри, сейчас крокет с думкастером и сразу вспомнился. О, да это же маг! Да, блядь, такой... Ну, смотрю, что-то не то пошло. Что-то здесь не так. Да, блядь, Феникс откуда-то появился. Он здесь явно лишний. Да, мало того, что это, ну, лучник более-менее такой заряженный, так еще будет тогда, типа, оппонентом. Ну, просто было забавно. Что-то тут не так. Да блин, вот сейчас как раз бы мне кого-то крокета ловить, у кого поинтов хоть есть. Че, посмотрим по крокетам. Файлу поймай, у нее есть много. Да блин, задолбали они на самом деле, потому что у меня боев не так много осталось. Смотрите, пожалуйста, с кем улетим. Дракуня. Занудный типчик. Ну, может, дастся? Да, 4 минуты, ничего страшного. Даже если он из Юреля после 2 минуты 5 каунт ловит, а ну, жестко. Мне надо будет реально с кем-то сейчас писаться, или как-то это, немножко читерить. Либо не доиграем. Давай, я буду писаться. Давай, Наташ. Ну, в смысле, только точки ставить, воевать я пока. Ну, конечно, конечно. Я тебе об этом и прошу. Ну, после следующей записи что-то делаю. У меня большинство боёв они быстрые, а потом дальше тупка идёт. Давай как-то тоже можем вместе делать. Если я быстрый аккаунт получаю, ты пишешься. Давай. Ну, на самом деле, с поинтами очень все плохо. Пишись. Я ангел тачка, которая умудрилась не повесить. Давай секунд еще 15-20, я консолю. Там все равно через 2 человека я буду. Целю. Пиши в точку. Ну, ставь. Не будем наглеть по 2 минуты. Дальше увидим. Мы сам, походу, тоже никогда не успеем. Сколько у тебя боев? Так, мне еще нужно 10 боев. Не мне 10. Ну вот, и об этом. Не, как бы на героя точно как бы все вышел. Вопрос попытки небольшой на. Ну сколько 10? Если по 30 поинтов мне будет. Ну, кстати, если по 3 поинта, я нормально вхожу. У меня будет всего поинтов 8 разница
между топ-1. А если мне какой-то топчик попадет, я его выиграю, будет лучше. Правда, таких не осталось. Шансы есть, на самом деле, у меня. Небольшие, но есть. Нужно все отыграть. Можете посмотреть, за кем я записан, а то я еще внутри на воле. Ты после Сикотикса. Но не скоро еще, так что. А, он после меня был. Она, девушка. Да, да, девушка, девушка. Получается, я, потом она, потом... Каким? Долбал. Все ли здесь? Да, там получается RTX. Это Эвик с третьими кассетами заряженные. Так что... Да, урона хватает. Скилл, конечно, у этой няшки средненький. Но этого достаточно с этим рандомом. А, да. Закину 8. Успела. Овер, будешь писаться или ты внутри? Ну да. Пиши, если ты еще. Секунд 20, давай. Замутим тебя. Играл и в иксах, получается. До того как момента, как иксы, в общем, стали очень слабые, и надо было делать мерч, чтобы сосхаваивать. Ну, сейчас с овером запишусь, а ты в мое время запишешься, а я потом каунт поставлю. Добро, 10 секунд и жму C. Да, и 7 где-то года играли на... Ну блин, это мерж был только. После мержа я консилил. Угу, C поставил. Сикотик законсилил, Лена, твоя очередь. А, понял, учу. Тогда игра была другой, больше людей, больше активности. Да не, блин. А? Ну ничего, если сразу камни, давай мы тоже писали. Да, и ты сразу точку C не ставишь, чтобы мы а, тоже писали. Я не знала. Вот, информируем. Ладно, хорошо. Ой, какой-то Раминус. По-моему, у этого чувака есть куча. Зарегайтесь, я поставил еще S, я не поставил аккаунт. Вернее, они там переспросили, я поставил S. Будете регать? Я внутри нет. Овер. Да не, забей, ну что. Все, это аккаунт? Ставь C, да, все уж. Ставь C. Ну, если я первый раунд проиграю, тогда я Фериус одену. Но я надеюсь, не проиграю. Внутри, походу, был. Ну, Таш, можешь посмотреть, когда, пожалуйста? Ну, все, нашла. Есть такое. Интересно, детки пляшут.
Так. Я понял, это... А, сейчас кто пишется? Наташ? Я могу, нет? А, даже не понял. Законсолило. Блин. Плохо, Наташа. Просто получается, тогда я свою очередь просрал. Я бы сам бы поставил бы свою, и так тупко пошло. Блин, я не посмотрю, сколько я выиграл. Слабенький чувак. Ну, он не вообще 0 дэмэджа дал, в общем, по тактике все равно. Ду, ну бандита сыграли с бандитасами, помню. Ягера тоже знаю, и аккаунт я у него покупал его уже, когда он доигрался. Ну блин, Хроники года, конечно, прикольно, на самом деле, на старте очень забавно было. Там пару месяцев вообще рубило, там гонки по гоням, 90+. Ну, сейчас игра, конечно, не та. Вот Хроники года поначалу топчик. Зря, в общем. Слились, ушли. Наташа, а зачем ты канцел поставила? Можешь мне объяснить? А, да, вообще просто точка походу. Не знаю. Слушай, Амели это я знаю, и Ешка. И я все это время говорю в другой тимспик. Молодец. И второй похоже. А, Наташ, ну там же не надо было канцел делать. Там же даже не твоя очередь была. Так у тебя вроде мут там был. Во втором тесте. Не поселил все, у меня долг не кому. Угу. Не был там мута. Звук только. Понятно, ну странно, это как бы ты сразу заходишь туда-сюда и сразу фиксишь все. Ну, вот не зашло. Что ты мне рассказывал? Да блин, она очередь Олигора Бэра была, она законцелила, как раз и улетела. Да не в том тесте, что там спалилось. Рассказал всю нашу схему о том, как мы очередь укорачиваем. Ну они это не понимают. Ничего страшного. Перевод был? Пальцами, жестами. Субтитры снизу. Ну да, да. Сейчас будет смешно, да походу я на таймс слип попаду еще. Сейчас ты будешь? Я-то буду. Пишись. Я уже просто задолбался, конечно буду. Мы играли с этой пачкой, получил каунт даже. Так, только вот вопрос дальше тупо идет. Потому что уже после шилу иду я. Канцели? Канцели свое, сейчас два человека поставят, я попрошу тебя поставить. Я поставил Эль, все, забей. Я заново все канцел и Эль. После жреля буду. То есть я за. Я сейчас буду после. Да, после шил получается я, да? Да. Пачка бандитов, я помню ее. Мы как раз, мы такие были еще на старте, среднячки, там нас поначалу финале, пока мы научились фире давать. А потом, когда фире научились давать, мы уже потом топчиков бомбили. Тим, скинь мне с графа, пожалуйста, как только закончишь.
мультики у меня еще, кстати, остались. Вот как раз перед годом мы пачку Хроноса уничтожали. Ну и сейчас пока не летим. У меня уже порт сейчас будет, так что... Немножко надо подождать. Не-не, с такой тактикой я успею. А надо было бы куда успевать. Не, ну слушай, Амелия это жесткая ешка была. Если что так. Если то ты, то красавчик. Ну блин, это если именно та ешка, которая играла с Диаболиком, что ли? Если то она была. Или я ошибаюсь, конечно, по-моему так. Вот блин, я лечу. Дим, твоя очередь, купишь? Да, и подаю еще раньше до консилива, пусть изверяю. А, да, консилю. Нет, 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 блин, консилю. Наташ, не посмотришь с кем? А, все, не надо, взялся. Ёптить. Это какой-то мутант. Вся бижа, фул, рамен, аддикт. О, это да. Да, это очень... О боже. Ну, ты ему много не дашь, я думаю. Сразу это сдаться. Хотя, белый флаг. Да, поначалу, когда трансфер мерж был, короче, мы прилетели из Франца, и у нас опыта в КОП вообще мало было. Мы пока не вчехлились, как это все делать. И нас вкатывали, блин, большая на часть топчиков точно. В общем, мы плохо отыгрывали. Да у нас ребята, на самом деле, рукожопы, да, и тогда там 30-40 плюс деду, то, блин, тоже под полтинник уже было. Ну а в общем-то интересно, фу, опыт поднарастили, и неплохо получалось. Как таргет, ну, опять же, таргет, у меня есть макрос, это таргет 15. То есть сервер Хронос это 15-й. И когда я портаюсь мне 16, если это оппонент с 15, я его выделяю. Спасибо, thanks, Лиолита. I know, I need more points, but for this more points I need to take better opponent. If I need points for legend, I need take more. For hero it's enough already, so I win hero, because my opponent seems want to change class. Ну блин, по поводу софтины, чуть-чуть позже все начали использовать рейнджеры, поэтому там уже был вариант. Кто лучше напишет, кто как, кто разберется. То есть пацанчики, да, неплохо работали. Зашибись. Я с дуру переодела рубашки, ну зашибись. Кто спрашивал, зачем я это сделала? Ну слушай, ну бандита со мной все-таки под конец. Без шансов, по-моему, ну либо там 2-1 в лучшем случае. Чего ты забудь? А с Джайером мы ни разу не воевали. Это точно. Джайером у нас не было войны вообще. А, Пипил, если я понес 16 сервера, я на другом мониторе жму кнопочку апдейта, и, то есть компе, и вижу с кем. То есть мне другой персонаж заморожен, я это все наблюдаю. А, can you forest keyboard, I have razor orb wear. Блин, Наташа, я забыл про тебя. Сейчас, после следующего, как бы. Залетел уже?
Ну вот уже порт будет сейчас, шорты написано. И сам себе поставил эльку. Ну, а почему нет? Ну окей, я не буду ставить. Так просто до этого тупка у нас User была. Disconnected from your channel. Ты сейчас же как раз, ты до этого не ставил. Там-то дело, я сейчас посмотрю, тебе по мне. 6 point. Поэтому, чего удивляться-то? Ты сейчас в очереди не стоишь. Сольвешь? User left your channel. Ну, засранный сим. Не будешь его чук оставать? А, ну окей. Что-то вообще, блядь. Бог. Ты где, друг? User joined your channel. Скажешь, если что не так. Ну а по поводу, если даже честно, там пусть я попаду и проиграю. У нас единственное сейчас на севере, может быть, с нашего сайда. Это, по-моему, я Игрина. Именно легенда. Статус. Ну, значит, сами себе и засерем. Как бы я и так уже герой, нет смысла мне сливать. Ты понял, что сейчас Элька делает? Что, он набивает, как я говорил, или нет? Да, он рестартится. У него было 130 поинтов. И сейчас у него 1070 чем-то. А вот кому он рестарт отнял. Кому не рестартится? Никому, просто сливает поинты, чтобы у врагов забрать потом побольше. Чтоб что забрать, я расслышал? У врагов, чтобы побольше забрать. Больше разница, я себе рассказывал. Чем больше разница, тем больше разница потом в проигрыше. Вот ты выиграешь меня, получишь 15, я проиграю, получу 3. Наоборот, да, точнее. Да, да. Я выиграю, да, получу 3, а ты выиграешь 15. Он специально сливает, чтобы... Больше разница была, чтобы больше срывать. Ловить того, кого надо слить, и сливать. Ну, не просто как ловить, а просто попадать на кого-то, и все. Похренеть. Ну, нормально. Нет, ой, я же за тобой была, да? Фишка в том, что как бы мне уже на самом деле насрать, если меня выиграет, там много проиграет, только герой, ну как бы все. Тогда я могу смело пойти идти Наташу фидить. Даже не думаю. Единственный минус, что опять же я не смогу. Гринман попросил его, чтобы он Жюреля поймал.
Ну, а Зерен, по-моему, уже отыграл все бы, не? Подожди, не отыграл, не знаю, не помню. Зерен пишет. Это нет. Может быть. Ну, блин, опять же, это такое геройство, это, ну, интересно, конечно, но вот чтобы кровь из носа, я не считаю, что ради этого прям нужно там сильно-сильно заморачиваться. Особенно Элика, чтобы Гримману что-то родил, да, ну. Так, чисто поднасрать, в общем-то, да. Да я помню видюшку эту, у меня, опять же, сейчас я не... Сейчас, кстати, не знаю, может, я и найду у Дудота на канале. Сейчас время будет. Быстренько проскочу. Так, Дудот. Читаем тут слипнули, что писался еще. Да, он да, только что сказали, что делает. А, все, поняла. Посмотрите, пожалуйста, с кем. Тебя второй комп не убивает или что? Что-то не понять. Каждый раз. H, C, M. 15. 15 ты сюда сразу. Да, все. Не, я улетела только. Спасибо. Просто заморачиваешь. Ты сама можешь чекать быстро. Нет, у меня есть макрос на 15, но я спросила, что когда только улетала. Думаю, мало ли. Если не занято, есть возможность. Потому что иногда и на 16 попадаешь, приходится искать. Нет, у Дудота этой видюшки нет. Но они вот те, которые он сам делал. Так, руль помощь. Я сделала два макроса, один таргет 15, а второй уже меня. Нет, у меня также, у меня 15 и второй на таргет. Я же говорю, я просто когда внутри только портаюсь, я не могу еще делать. Чем скажешь, когда ком? Ну, у Зиреля еще 4 боя. А у меня еще 6. Ну, 6 я надеюсь успею записать. Надкаунт, Наташа. Пипец, Нена, вот просто пипец. Что? Да, вот, не, Нена пытается там на Линдвера. Ему Линдвера не нужен. Нена меняет там кольцо на Линдвера. Не, конечно, может, да не, никто не поменяет. Просто продал бы и все. Пытается поменять что-то. Вот мне нужно хотя бы по 4 поинта получить, я получаю по 3 чаще всего, поэтому в топе не выйду, просто так. Мне нужно кого-то топчика убить, а это уже сложно. Наташа? Нету канта, будет, скажу. Ну, минута, некоторые подъездут, только одна прошла. Ты любитель забыть как про аккаунт? На... Нет, забыть, когда нет нету людей, это окей, но когда, блин, там человека 4 очереди, это печально. Аккаунт. Вот
дракона. Не удивлюсь, если мне сейчас двоечку даст. Вот так. Five more matches. If I will make 5 matches. User joined your channel. 3 points. H is mean 100 for 1421. And 8 different points from Facing time. Блин, ну у Фисинга реально хорошие бои были какие-то, что он так поинтов набил. То есть на какие-то хотя бы 2 топчика были у него хорошие. Ну, либо подзалили его свои, что сомневаюсь, ну, может быть такое. Ну, это отсылили баловство, как бы я уже свое сделал. То есть это уже так. Почему бы нет? Скажешь, как аккаунт? Да, да, да. Welcome, Frankie Rihama. Thanks for a subscription. Okay, 5 matches more and Olympian finish. We still have around 40 minutes. So it's enough. My opponent didn't make any matches, so it's already on.
минус, опять это да я? Карриган. Карриган стал. Фу, стал Карриган летать. Капитан Туслим полетел на Дани, на Данте, на Дате, Данте, 33-й день. Что такое Данте? Хил какой-то, я не помню. Срать, вообще к 16-й день. Сами. Элдарис с 15-го сета, ну, с Хронус это танк, а тут вообще... Висик Мосс, по-моему. Да, тебе пиздец. Еще и Хира. Да, три поинта летит, даже такие дайры всякие дают. Жестко. Озеро, можно я с тобой запишусь? Со мной это как? Как обычно. Ты заберешь или ревнешь. А если ты на Константину? А-а-а. Не, пока мне не интересно ревнуть. Что, Блэкбок вылез? Ну, кстати, он бы поинтом мне мог и дать. Даже сейчас как раз и хотелось бы каким-то томчиком повоевать. Да, сердце. Сейчас бы топазик был, он не такой сильный, но дамаг не вносит. Мне вот, блядь, топаз бы был бы проще. Выстрел к хорошему. Не, мне реально не хватает топаза. С ним именно топаз не хватает. Он послабее, чем Гримон. А, Сёк даже быть... Зачем? Овер, если быстро будет, я хочу побыстрее тоже. Запишите в мою, я следующую. Хорошо. Значит. А, Patriot Bow, it's time to sleep now, Trickster. He paint on box with low points for take. Much. I will try to find him. And yes, it's not Patriot, it's Bob. Patriot, it's another guy. And Max, con leader, box him. Шесть. Просто чего Веров не сказал, там еще время было, хотя бы секунд 20. И растянули бы немножко. Там минута прошла. И что? Блядь, ты по 2 писался, либо 2, или по 2? По 3 хотя бы. Это ж не так быстро сейчас делается. Ну, Таша, сейчас за консоли, секунд 10 консоли пишу сама.
пишите, я не буду писаться там, я буду туда. Все, понял. Каунт. Ну ладно, теперь понял, все. Да понимаешь, опять же, Лен, ты пойми, если у тебя 1000, допустим, 100 поинтов, а у человека 1300, он много не получит. Я знаю, это чего, что объяснять? Просто переживай. Просто, что-то... блин, сука. Я понимаю, что нет. Доводишь одних, попадаешь на кого вообще не ожидал, блин. Ну, надо искать заранее. Почему? Вот ВВ у меня был на стриме, хотя сейчас, он ты понимаешь, что сейчас никак не сможешь мне помочь. Тут, понимаешь, тут настолько рандом непонятный, что вот. Ты ничем. Мне единственное, что может помочь, это топаз. Вот, с танзанитом в купе вообще было. Надо с ВВ пообщаться и там сози. А ВВ сейчас в больнице уже неделю, как бы. Как вы пообщаться? Блять, через телефон телевизоры пусть используют и заходят. Ну, ага. Парень, уезжай с больницы, дай мне топаз, да. Он скажет, иди-ка ты купи свой. Да, сегодня у меня сейчас на стриме сидел, ютуб смотрел. С больницы, наверное, смотрел. И себе рассказы через телефон все можно делать. Лен, у него жена играет в линейку, она может спокойно зайти и прислать все, что надо. Да, жена как раз в больнице и находится, а там по-другому. Что, если какой-то новый взять, все это делается. Короче, напрячь можно человека заранее. На следующей там неделе попроси, если получится. Ози попроси, пусть напряжет. Вопросы, думаю, решаем. Пиздец. Что? Походу Элька рестарты делать, и мне не взяло. Морки к лучшему. Что на рестарте делал? Только же первый раз видел, как Лорд Шапо бился от Сакрифайса. И как? Вдвоем убили его в первые 2 секунды. Откуда я знаю как? Он просто бил. Я наконец-то понял, что нужно не бояться, а просто бить в лицо? Не знаю. Сиукс блокпоп опять. Блин, мне бы были Сиукс или блокпопа. Хотя бы блокпопа поинт есть, а Сиукс она меньше и меньше уже сливает. Он сливает свои геройства. Так, Наташ, в этот раз опять ты мне пишешь, да? А? В этот раз я опять так же сам пишу с твоей волны. Посмотрим, а, окей. Кто там внутри будет. Хочешь со мной сейчас запишись, я только что записался. Давай, пишусь. Я, кстати, тоже сейчас вылетел, зашел в игру, наверное, тоже буду писаться. Крышка с скрином. Да, на, не важно, на самом деле. Мне в том-то и дело. Я сейчас, если воевать, то только за топ, за топчиками. Либо я легенда, либо насрать вообще уже. Каунт. У меня каунт, пишу. Геройство я уже и так взял. Все остальное мне уже не интересно. Смотри, ты после Фру у тебя... А, Фру, Хантер и ты. Успеешь, если... Да я, если что, канцелить могу. Ну, почему канцел-то есть? Ну, я поставил 2 точки. Очень странно. Ну, Дина до сих пор летает. Никсензен, вот, может, реально обводит. Карриган. Тоже неплохо. Дина летает вместе с Ксензеном. Ну да, они на все в одной волне. Винтра и так далее. Вайла Шиву. Обожаю. Ну да, Вайла точно пройдет, потому что не надамажит. Ну, не успеет. Я сейчас не пройду. Да. Three more matches till finish my 25.
Ну, у меня на RX тадономик. Я себе еще не нашла. Просить вас не буду, а то опять будете учить одному разу. Да нет, если бы ты просил 16-й сервер, да. Ну, у меня сейчас 16-й, я тогда просил. Да, не гугер! Ты два раза просила 16-й. Я не расслышала. Арена какая? Я не могу найти. 37-я, букву J напиши. Мах этот. Ты не могу. 37, мах, джангер. Да, он рестартнулся даже. Ну хорошо. Прям рестартнулся? Да. Дурак. Видим пофигу на фронт. Да, ну, два боя точно успеем. А чё, тебя 2B стал? Угу. Ну, вы знаете? Бери базу. Так они опять воюют? Вайвашеву? Нет, это все еще плотно. Да ладно, сколько времени прошло. Показалось быстро, но... Кто сейчас пишется? Сейчас Хантер, потом я. Ой, с тобой? Ну, если хочешь, давай. Сейчас я гляну, так, я пишусь. Да, я вижу. Нет, не буду что-то, я не вижу никого, чтобы не трику не поняла. По времени. Угу. Красота вылез даже. Они уже саха повоевать успели. Терминаторы, блин. Так фишка в том, что аха отвоевал там 35 боев, этот Фарасата 13, а поинтов почти то же самое, потому что аха так же самое там за сутку уйти не может. Ну, так аха и не надо, аха надо сделать сейчас 25 и больше не играть. Так он уже все. А тут нет такой тактики уже. Ну теперь он надо держать. Есть, если ты набрал там 120-130 поинтов. Он уже бы набрал. Ну ты же говоришь другое, ты говоришь набрать поинт, а Наташа рядом бои отыграть. Да, разные. Потому что он первый. Надо отыграть бои и все. 25, чтобы боли закончилось. Ты не можешь меньше забрать. Ну понятно, но нужно поинты сделать. Не можешь ты сделать на грант по хватаре 1200 поинтов. Ну вот отыграешь свои 25, получишь 1050 и все, да? Нет, ты на следующей неделе смотришь, приближается к тебе. А, так значит смотришь. Каких 1050? Нет, конечно. Ну, я не знаю, ты следил за ним? У него вчера было что-то типа 1100 и не было 25 боев. А, ну. Так опять же, и сколько у него было после этого? Синдел в прошлом месяце не взяла геройство, потому что у меня не было 25 боев.
Я не слежу за ними. Не владеет информацией. Не, будет замечательно, если Алис просто еще не сделал бои, а у меня следом идет Омега за ней. Если она так продуплит всю следующую неделю и не сделает бои, тогда Омега будет хир, получается, если по 25 боев надо. То есть сделай. А? Сделай, сделай. Ну да, он не забудет сделать. Это же не Алиса, это Элька. Немножко разные. Что Алиса, Рика? Типа это, ну, то есть у Эльки много времени, и он целеустремленный. Элька не забудет сделать бои на человека. Короче, ты думаешь, это Алиса Алиса играет? Нет, это не Алиса играет. Это то самое сказать, что, Овер нет, играет бои свои, то же самое сказать. Нет, ЛЛЛ играет, я понимаю, но вдруг он забыл, не знает. Хер знает, он такая надежда. Не, ну я поржу просто. Будет забавно. Да, ну он сейчас чекается 10 раз. Time to sleep на арене с Кингскопсом. Не получилось рестартнуться. Ай. Тут бы инстинкт завязал, чувак. С этими третьими вазами. Фер, this man die not working. О, now инстинкт, окей. And one more. Один квест, то сидим. Угу. Я сейчас буду следом, если хочешь, со мной запишешься. Да мне 25 минут. Ну, лучше, чтобы ты быстрее отыграл, и я выслал мне все, что надо. Ну, хорошо. Сейчас аха ребится. Хорошо. Теперь мы? Ага, погнали. Погнали. Ну, по стати, даже видно, что чуть-чуть хуже, чем Пепка отыграл эту неделю, потому что банальный рандом с оппонентом. Каунт. Играет это. Карибулан. СВС или что? Угу. На кого попал? На кого он попал? На Дайгерон с Хроносом. DLY. Жалко, что сейчас с ареной, если бой закончился, то чар улетает. А когда улетает, то фиг посмотришь, ну, в инфу не видно, кто выиграл, кто проиграл, если чар потом в город появляется. Так по-дебильному суки сделали. Это да. Красота секотикс. Вот так вот. Идешь поиграть. У меня 15-й кто-то. Отлично. Да, не знаю. С Insanity. Это же хрен, это маг. Это маг, который... На втором месте. Боятся, СЛХ, да? Короче. А? СЛХ на втором месте. Понятно, боятся. Значит, надо.
Окей, guys, it's the last fight, it's not hard opponent, and... Могу перепутать, но, скорее всего... I win here already. One week more, I'm not sure I will stream next week, because... Maybe I will make fit, I don't know. Let's see. It's no reason my stream is fit. And only one chance go for legend, and also I'm not sure I will go. Thanks for watching. I will stop this stream. Хочешь в мою или что? See you. Нет, я за тобой, я смотрю бой. And again, I maybe will prepare more about event hide to seek. So let's finish this fight. 3 points. Mm-hmm. Okay. So 8 points different from ranking. Хронос first, Пипиньо second, I third. Хера себе, он меня сбил полибов, и я умудрился отстоять его. То есть. Что такое не дали? It's old statistic. I have 21. Okay, bye-bye. Ух ты, блин. See you.